Всем привет! Сегодня мы будем ловить песчаного убийцу. Ловится он на локации Райс и остров. Сейчас я его вам покажу. Вот он. Сейчас я вам расскажу, что он клюет. Клюет он на креветку. Вот она, креветка. Нам нужно, чтобы его поймать, 2,1. Вот такой. Говорите 2. С расстояния 3 метра. Активируем ловь, чтобы его поймать. И закидываем. Вот как вы думаете, записать, что поймать лезвие или раптора? И что, напишите в комментариях, я запишу. Скорпион нам попалось. Дальше будем рыбачить. Не подсек, ничего страшного. Опять не подсек. Подсек. Сейчас вытащим, посмотрим, что там было. Саркан попался. Его почти. Попалось что-то. Сейчас достанем, посмотрим. И это песчаный убийца. Вот. Максимальный вес у него 25 кило. Вот. Я его поймал. Уровня он дает 66. Стоит 1317. Давайте заново закинем. Можно поймать его без крови, но это очень много времени займет. С кровью он намного чаще клюет. Поэтому я с кровью его все время ловлю. Всех монстров. Вот, второй попался. Уже на 17 кило. Дает он опыта 115. Стоит почти 3000. Забираем. Заново закинем. Закинули. Не подсек. Ничего страшного. В следующий раз подсек. Блин, не подсек. Поклевка. Подсек. Сейчас вытащим. Рыба солдат попалась.
Так. Подсекаем. Попалось что-то. Сейчас выключим, посмотрим. Она попалась. Забираем. Закидываем дальше. Будем рыбачить. Не подсел. Ничего страшного. В следующий раз подсел. Что-то попалось. Сейчас вытащим, посмотрим. Рыба-солдат. Попалась. Сейчас последний заброс сделаю и, наверное, видео закончу. Так, лёвка. Подсекаем. Сейчас посмотрим, что попалось. Наверное, опять рыба-солдат. Да, рыба-солдат. Ну, ничего страшного. Еще раз закинем. Так, попало что-то. Сейчас достанем. Так. Серый спинной попался. Так, закидываем. Так. Попалось что-то. Сейчас достанем, посмотрим. Рыба-солдат попалась. Ладно, всем пока.